Вместо елки – волховская вода. Вместо новогодних костюмов – плавки и купальники. Так по традиции праздник встретили новгородские моржи. На берегу Волхова собрались как старожилы зимнего плавания, так и новички, только что прошедшие обряд посвящения. Зимняя вода подарила хороший заряд энергии и добавила чувство бодрости. Говорят, что это замечательный задел на весь год. Прекрасным новогодним настроением моржи поделились со всеми горожанами и гостями областного центра. От всей души поздравляем всех новгородцев, всех гостей с наступившим Новым годом! Желаем, чтобы все были здоровы, счастливы, бодры и веселы, как мы!